Что-то очень интересное. Неужели лягушку? Кажется, я догадалась. Лягушка подсказала Яше новое упражнение, правильно? Очень хорошо. Детишки, сейчас кот Яша покажет вам, как прыгает лягушка. Это и будет нашим следующим упражнением. Посмотрим. Итак, Яша встал на четвереньки и начал прыгать. Прыжок. Раз, два, еще прыжок, 3, 4. Ну точно ли лягушку? Начало нашей веселой утренней зарядки. Это замечательно. Не беда, что мои пушистые помощники, коты Яша и Кеся, еще не пришли. Мы все равно начнем утреннюю зарядку пока без них. А помогать тетушке Сове будут кошечка Сима и наш музыкант Буля.